Коли біль у горлі заважає робити справи, фортеза від болю у горлі казково крутезна. Ну что, Москва, по ком звонит колокол? Что с лицами НПЗ, Кремль? Место встречи можно изменить? Где же сойдутся Путин и Трамп? Главные новости дня сходятся здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Груз-200 мы вместе или, как говорится, Катюзи по заслузе. Российский пособник и основатель батальона Арбат, воевавший против Украины на стороне России, Армен Саркисян, известный также как Армен Горловский, скончался в московской больнице после ранения в результате взрыва в жилом комплексе, где он и проживал. Взрываются этой радостной для нас новостью российские информационные помойки. ТАСС уполномоченный заявил со ссылкой на медицинские службы Москвы, что Саркисян, ах, как не жаль, скончался в больнице. До этого ТАСС сообщала, что Арменчик перенес клиническую смерть, после чего был подключен к аппарату искусственной вентиляции легких. Смерть Саркисяна наступила в результате травм, полученных после взрыва устройства в холле дома, где он проживал. С ним погиб и один из его телохранителей, еще один пострадал. Последний оказался бывшим охранником экс-президента так называемого Виктора Нуковича, 41-летним Сергеем Шкрибатовским, у которого тоже было украинское гражданство. В то же время личность погибшего на месте охранника утром еще не установили, поскольку от взрыва у него было сильно повреждено лицо. Сегодня утром от мощнейшего подрыва буквально на всех парах чуть не взмыли в небо алые паруса и нет ни Александра Грина, а московской застройки. В Москве в элитном жилом комплексе «Алые паруса» взорвали председателя Федерации бокса, так называемой преступной ДНР, и основателя батальона «Арбат» Армена Саркисяна, который был близок к семье экс-президента беглеца Виктора Януковича и тесно связан с другим криминальным авторитетом Юрием Иванющенко, он же Юра Инакиевский. Взрыв в холле ЖК прогремел утром понедельник. Сначала сообщалось, что один человек погиб, еще четверо получили ранения. По предварительным данным, взрывное устройство сработало в лифтовом холле. Следственный комитет РФ возбудился и возбудил уголовное дело, заявив, взрыв был тщательно спланированным заказным убийством. И практически сразу начали искать связь с украинским спецслужбами буквально моментально напали на след Оксаны из Полтавы. Так ее еще не назвали, но процентов 90, что именно такую версию России припишет нам с вами киевскому террористическому режиму в ходе так сказать, с позволения расследования. По крайней мере, Шершеля Фам уже запустили. По шаблону с подрывом, помните, Владленчика Татарского. Видать, решили действовать. Самодельное взрывное устройство в ЖК алы Паруса могла заложить девушка. Ориентировка средний рост, длинные волосы, темная куртка. Как оригинально. Сейчас ее ищут правоохранители, писали российские паблики. Со слов одной из жительниц дома она видела странную прохожую на этаже, когда выходила из квартиры в 9.20. Та запаниковала, когда ее заметили и спрятала лицо от свидетельницы. СВУ могли заложить под диван, который стоит в холле алых парусов по пути от лифтов к главному выходу и привести в действие дистанционно с помощью камер видеонаблюдения по украинской схеме. Она даже российские схематозники уже все вычислили. Взрывчатка сработала, когда жертва выходила из лифта. Предварительная мощность СВУ в алых парусах Немного, много ни мало 300-400 грамм в тротиловом эквиваленте. Пострадал и охранник Армена Олег Каспирович. Он госпитализирован в тяжелом состоянии. 49-летний Каспирович есть в базе миротворца. Про украинские каналы угрожали убить его в июле прошлого года, воют россияне. В начале декабря Служба безопасности Украины объявила Армену Саркисяну подозрение в участии в незаконных вооруженных формированиях и пособничества государству-агрессору. По данным контрразведки СБУ, сначала Арбат, в основу которого входят рецидивисты, воевал на турецком направлении а затем группировку перебросили в Курскую область. В то же время осенью Следственный комитет Армении заявил, что Россия готовила госпереворот в стране, а вербовка лиз для этого в самой Армении занимался именно Саркисян. В Украине правоохранители считают Саркисяна, имеющего украинское гражданство, одним из организаторов банки тушек и эскадронов смерти, похищавших и убивавших участников революции достоинства в 2014 году. С лета формирование Арбата отражает наступление ВСУ в Курской области, как видим, очень эффективно. Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче. Все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Проснулся от клапха, короче. Валю на тайгу. Второй взрыв сейчас прогремел это, как слышим и видим, очень эффектно для нас и весьма больно для Астрахани. А мы так три года полномасштабной войны просыпаемся. НПЗ и ГПЗ на России огонечек. Кратко и красочно описал «Утро врага» глава Офиса президента Украины Андрей Ермак. Последствия для россиян тоже красочные, но вот уже совсем не краткосрочные, а очень даже наоборот. Массированная атака украинских дронов взорвала и разорвала сразу несколько регионов РФ и важных для Путина объектов нефтяной и газовой индустрии. В лонг-листе наших очередных побед и плачевных для России Ян поражений Астрахань и Волгоград, ключевой энергообъект РФ дроны разнесли Астраханский газоперерабатывающий завод. Именно он оказывает влияние на военно-промышленный комплекс России, поскольку топливно-энергетический сектор является основным источником финансирования обороны сферы. Объект вспыхнул так, что пламя виднелось в радиусе нескольких километров. Бесподобную для нас картину описал и пояснил глава центра противодействия дезинформации пресс-НБО Андрей Коваленко. Это один из ключевых энергетических объектов России, обеспечивающий переработку газового конденсата и производство бензина, дизельного топлива и не только. Завод влияет на военно-промышленный комплекс России, поскольку топливно-энергетический сектор является основным источником финансирования оборонной сферы. А мы всегда прямо в цель. И об успехах наших рассказать тоже рады. Украинский генштаб подтвердил, силы обороны Украины в ночь на понедельник 3 февраля поразили Волгоградский НПЗ и Астраханский газоперерабатывающий завод России, которые являются производителями большого количества топлива для военных РФ. Удары осуществили подразделения сил специальных операций ВСУ и Службы безопасности Украины во взаимодействии с другими составляющими сил обороны. По информации генштаба, предварительно на заводе Лукойл в Волгоградской области повреждены установки первичной переработки. Пропагандистский телеграм-канал ВЧК ГПУ утверждается ссылкой на местных жителей, что дроны попали в три установки и Астраханского газоперерабатывающего завода он остановлен. Также был атакован газопровод. Пожар на Астраханском заводе продолжался и к обеду 3 февраля. Работа предприятия остановлена, добавили им в нашем генштабе. Нефтегазовые санкции в действии дроны СБУ и ССО поразили Волгоградский НПЗ и завод в Астрахане. Подтверждают успешную отработку и наши источники в спецслужбах. По их данным, на Волгоградском заводе дроны СБУ и ССО забавовнили факельное хозяйство, установки первичной переработки номер 2 и номер 3, а также технологические установки номер 20 и номер 21. А на Астраханском ГПЗ поврежден комплекс переработки газового конденсата, там продолжается пожар, работу завода остановили, а рабочих эвакуировали. Стоит отметить, что оба пораженные объекта являются крупными производителями топлива для российской армии. Волгоградский НПЗ перерабатывает почти 6% всей нефти в РФ, а Астраханский ГПЗ является одним из ключевых энергетических объектов России, перерабатывающим 12 миллиардов газового конденсата ежегодно. Это уже пятая с начала года успешная спецоперация СБУ по поражению НПЗ и других российских предприятий, работающих на ВПК и производящих топливо для армии РФ. Дроновая санкционная политика доказывает свою эффективность, отметил наш информированный источник в СБУ. Губернатор Астраханской области Игорь Бабушкин пытался скрыть нескрываемое и сначала написал, что противовоздушная оборона якобы отработала штатно. Ну, то есть никак. В то же время чиновник масштабного возгорания на объекте топливно-энергетического комплекса утаить не смог. Это вам не игла стагусена. О а пожаре на нефтеперерабатывающем заводе. После налета беспилотников уже не первый раз за последние три дня всего-навсего пожаловались при службе губернатора Волгоградской области Андрюши Бочарова. Чиновник уверяет, большая часть беспилотников перехвачена и нейтрализована, и пострадавших нет. А вот местные жители как-то не очень верят, возмущены и не выспаны были из-за десятков взрывов, поразивших их регион и взбудораживших их ночи. Российские каналы начали писать об атаке беспилотников по местному заводу в Волгограде, при этом не уточняя, какое именно предприятие было атаковано. Лишь спустя время канал База подтвердил, что предварительно Атака происходила по нефтеперерабатывающему заводу, который принадлежит Лукойлу. После атаки в нескольких районах города пропал свет. На события отреагировал и руководитель Центра противодействия дезинформации Андрей Коваленко, отметив, что по Волгоградскому НПЗ, который в десятке ведущих заводов России, вновь что-то прилетает. Важно, чтобы он прекратил производить бензин, Дизель, авиационное топливо и обеспечивать российскую армию преступников, добавил он. В Минобитых РФ заявили, что в течение ночи над регионом были перехвачены и уничтожены целых 70 украинских беспилотников. 27 над Ростовской областью, 25 над Волгоградской, 7 над Астраханской, 5 над Воронежской, 4 над Белгородской и 2 над Курской областями. Украина расширила географию ударов по РФ, констатируют аналитики defense экспресс Результативность нашего удара явно была обеспечена массовостью и. Концентрации дронов, так, так, так называемая Минобороны РФ, сообщила, что сбила 70 украинских беспилотников. Без уточнения, сколько же было запущено. При этом над Волгоградской областью, где был поражен НПЗ, заявлено перехват сразу 25, а над Астраханской – 7. И, конечно, оба российских объекта поражены, как будто бы операцией дронобломок. Достаем дальше и больше. Нанося все более массированные атаки ПРФ, анализируют новые цели наших спецслужб на территории Вражеской Федерации. В нашем эфире военный эксперт. Роман Светан. Это рядом с Каспием, Каспийское море, но Астрахань это на Волге, левый берег Волги, Астрахань это южнее чуть, севернее Астрахани, левый берег Волги, там газоконденсатное месторождение очень большое. А естественно на нем стоят газоперерабатывающие заводы, выпускают разные виды топлива, сразу же отгружаются, то есть получает российская армия топливо с одной стороны, с другой стороны получает большое количество валюты э, за отгрузку углеводородов. То есть удар был сегодня довольно-таки такой широкий, мощный по, не, по двум газоперерабатывающим. Один вот в районе Астрахани, а если посмотреть вверх по течению Волги, там тоже на левом берегу Ахтюбинск. То есть удар был еще и по нему. Там тоже есть газоперерабатывающий завод. На этом же самом месторождении он чуть растянутое. По нему также был нанесен удар. Потому, я думаю, сегодня так больше сотни беспилотников выполняли боевую задачу именно по югу, ну, по южному течению Волги. Это Волгоград, это Ахтюбинск, Ахтюбинск и Аст Астрахань, то есть астраханские завод газоперерабатывающие. Их больше десятка больших нефтеперерабатывающих заводов в европейской части России до Урала, чуть в районе 16 НПЗ, до которых можно достать. Сейчас у нас разошлись лютые. Лютый беспилотник очень хорошо себя показал. Его поставили уже в серию в серийное производство уже можем пока как минимум волнами до сотни беспилотников запускать, а именно это, это, это так, то количество, которое дает возможность превысить коэффициенты определенные пресечения систем ПВО противника. Ну так месяц лютый будем бить. При ночной бомбежке РФ сразу несколько аэропортов в пяти регионах РФ останавливали свою работу. План Ковер вновь замедлил прилеты и отлеты в РФ, что уже напрямую влияет на остатки репутации России в мире. Азербайджан Airlines приостановила полеты в Астрахань в целях обеспечения безопасности. Авиакомпания Азербайджан Airlines не будет летать по маршруту Баку-Астрахань и обратно на неопределенный срок в целях обеспечения безопасности полетов. Об этом сообщает Калибр Адс со ссылкой на пресс-службу компании. Решение объясняется тем, что в последнее время российские власти часто закрывают воздушное пространство над Астраханью, в частности. После крушения самолета в в конце декабря 2024 года Азербайджан Airlines уже без того отменила рейсы во многие российские города. Но и это еще не все. В РФ из-за воздушной угрозы эвакуировали Оренбургский газоперерабатывающий заводик. Глава Центра противодействия дезинформации Андрей Коваленко отметил, что Оренбургский газоперерабатывающий завод специализируется на переработке природного газа и газового конденсата. Его продукция включает природный газ, элементарную серу, пропан, бутан, смеси жиженных газов и другие компоненты, которые используются в нефтехимической промышленности. Жиженные газы могут применяться в военных отраслях, включая производство топлива химических компонентов и материалов для военной техники, добавил глава ЦПД. Все эти атаки ПРФ и страхи паника в самой России, удар не только по авиационной репутации Путина, но и по экономической. И не только по репутации, но по целостности и надежности, анализирует политическую сторону атак ПРФ по политехнолог Тарас Огородний. Если удары идут по нефти и газопроводам, то это удары по экономической целостности России. Потому что это связывает все территории России. Это как раз эти нефтяные и газовые трубы. Дорог ведь у них там нет. Поэтому эти атаки подрывают позицию России. В том числе и в переговорах с Трампом. Трамп ведь у них будет спрашивать. Что там происходит? Вы хоть что-то можете гарантировать, дроны по вам летят, иностранные войска на вашей территории, а избушники ликвидируют ваших людей уже на улицах Москвы. Только удары по территории Российской Федерации делают нас субъектами. Поэтому без нас никто говорить не будет. Потому что пока Путин будет говорить, у него будут взрываться заводы и фабрики. Противодействия не будет. Станет понятно, что надо уговорить Украину, чтобы она прекратила эти удары. Это позволяет нам навязывать собственную волю. И Путин для Трампа абсолютно никто резонно подмечает а раз огородней. Поэтому на путинских условиях ничего уже не будет. Сам же Дональд Трамп говорит, переговоры с Украиной и Россией проходят достаточно хорошо. Мы имеем дело с Украиной и Россией, у нас запланированы встречи и переговоры с разными сторонами, в том числе с Украиной и Россией. И я думаю, что эти дискуссии проходят хорошо, сообщил Трамп, не уточняя деталей. А несколькими часами ранее спецпосланник Трампа по вопросам Украины и России Кит Келлок предупредил, что обе стороны должны будут пойти на уступки. При этом, по его словам, президент Украины Владимир Зеленский уже дал понять, что смягчит свою позицию по отношению к территориям. И Путину тоже придется смягчить свои позиции, подчеркнул Калок и сообщил, что в ближайшее время пройдут переговоры со всеми сторонами. Рамочная сделка готова уже процентов на 80-90, считает политолог Валерий Клочок. И интересы Украины там точно учтены, убежден он. Дело в том, что это заявление Трампа является размытым. Оно не является четким, там нет конкретики. Думаю, что Трамп услышал или ему донесли заявление президента для Associated Press, мол, чтобы в переговорном процессе Трампа и Путина присутствовала и Украина. Команды Трампа и Путина сейчас активно ведут переговоры, и Дональд фактически признал это. В Америке не могли не услышать интервью Зеленского. Его заявления наделали много шума, поэтому американцы их услышали. Главное, что Трамп сказал, что они говорят с Украиной. Считаю, что есть поручение привлечь к переговорному процессу команду Украины, но пока речь не идет о прямых контактах с Зеленским. Но Кит Келлах, который накануне говорил о договоренностях, которые будут достигнуты, Отметил, что Украину приобщат к процессу. Есть уже наработанное какое-то соглашение процентов на 80. Теперь там будет и сторона Украины. Но все хорошо понимают, что Путин стремится к переговорам только с Вашингтоном. Зато Трамп не делает четких заявлений и оставляет себе много места для маневра. Все эти заявления свидетельствуют о том, что Украина получила согласие на прекращение огня и начало дипломатического урегулирования войны. Два возможных места встреч, которые измениться еще, конечно же, могут. Путин и Трамп могут встретиться в ОАЭ или Саудовской Аравии. С правителями этих стран оба имеют хорошие отношения. Россияне рассматривают Саудовскую Аравию и Объединенные Арабские Эмираты как место проведения саммита между президентом США Дональдом Трампом и главой Кремля Владимиром Путиным. последние недели эти две страны посетили высокопоставленные чиновники ЗРФ. Пишет Reuters со ссылкой на два российских источника. По информации собеседников издания высокопоставленные российские чиновники в последние недели посетили и Саудовскую Аравию, и Объединенные Арабские Эмираты. В то же время, по словам одного из источников, в России все еще существуют определенные опасения по поводу этой идеи, поскольку некоторые дипломаты и сотрудники разведки указывают на тесные военные связи этих двух стран. Соединенными Штатами Америки. Как отмечает Ройтерс, и у Трампа, и у Путина сложились дружеские отношения с правителями Саудовской Аравии и ОАЭ. И наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бин Салман и президент ОАЭ Мухаммед бин Заид Аль Нахаян сохраняли нейтралитет на протяжении всей войны в Украине, воздерживаясь от критики и санкций в отношении России со стороны Запада. Оба лидера также поддерживают регулярные контакты с президентом Украины Владимиром Зеленским при этом. Также немаловажный факт, ни одна из этих сторон и стран не является членом Международного уголовного суда который выдал ордер на арест Путина. Как отмечает Reuters, на данном этапе российские источники не рассматривают Турцию в качестве возможного места проведения встречи поразительно, да? Ведь Стамбул и выборы, два слова, которыми последние месяцы просто бредит российский диктатор. Поэтому в Кремле температура по палладе неизменно в анамнезе горячки, а приблизительно белой. Российские власти настаивают на проведении выборов в Украине до конца текущего года. Забыли мы их спросить, но об этом сказал род Кремля Дмитрий Песков. Журналисты попросили его прокомментировать заявление спецпосланника Шакита Кайлога о необходимости проведения выборов в Украине. В ответ, в ответ Песков заявил, что Де Юра, полномочия президента Зеленского окончены, он это точно знает. И забыли сказать, что у Путина эти полномочия никогда так и не начинались, ведь ни разу за 25 лет диктатора так никто и не избрал. Он сам себя переназначал. Ситуация вот такова, о чем неоднократно уже достаточно подробно говорил президент Путин. Этого никто не может оспорить, потому что это абсолютно очевидная юридическая реальность, которая существует на Украине. И поэтому, конечно, сама идея проведения выборов на Украине с точки зрения легитимизации руководства. А хочу вам напомнить совсем недавное заявление Путина о том, что эта легитимизация необходима с точки зрения юридической фиксации каких-либо договоренностей в плане урегулирования конфликта. Поэтому, безусловно, эта тема важная, ну и понятно, что руководителю киевского режима она не совсем по душе. В Украине, а не на Украине. Заявление США о необходимости проведения выбора в Украине до конца года в случае перемирия на поле боя выглядит как провальный план, если это все еще он состоит. Об этом агентству Ройтер заявил советник президента Украины Владимира Зеленского по коммуникациям Дмитрий Литвин. Цитирую. Мы не видели полного интервью господина Келлога, только несколько цитат о выборах, поэтому сложно в полной мере оценить его позицию. Но если это его план это только прекращение огня и выборы, то это провальный план. Путина не запугать только этими двумя вещами, сказал Литвин в письменном ответе для Ройтерс. Советник Зеленского заявил, Украина предпочла бы увидеть более глубокий подход со стороны официальных лиц Соединенных Штатов. По его словам, важно быстро перейти к реальной работе между командами США и Украины над конкретным планом по прекращению войны и обеспечению прочного мира. Напомню, 1 февраля Келак выразил мнение, что в Украине нужно провести парламентские и президентские выборы, если удастся заключить соглашение о прекращении огня в ближайшие месяцы. В большинстве демократических стран выборы проводятся во время войны. Я думаю, что это важно, я думаю, это хорошо для демократии. В этом и заключается прелесть прочной демократии. У вас есть больше одного потенциального кандидата, сказал спецпред... спецпредставитель Трампа. Ройтер писал, что таким образом шаг, которые могут надавить на Зеленского, подыграют недавним заявлением Путина настаивающий под сомнение легитимность украинского лидера. Но большинство аналитиков убеждены, что США не идут на поводу у Кремля и давить на Украину в этом вопросе не собираются. Но есть другие тревожные звоночки. Илон Маск заявил, что президент Трамп согласился закрыть агентство США по международному развитию USAID. Маск сообщил во время ночного разговора с бывшим солидером Департамента эффективности правительства ДОЧИ Вивиком Рамсвами и сенатором Джонни Эрнст, что он подробно обсудил с Трампом вопрос USAID и несколько раз переспросил его, действительно ли он хочет закрыть агентства. Трамп подтвердил свое решение, отмечает Аксиос. Генеральный директор Тесла и SpaceX также обвинил агентство USAID в невероятной политической предвзятости, не прибегая, как всегда, к конкретным примерам. Маск считает USAID миской с червями без всякого яблока, поэтому он призывает ликвидировать агентство, потому что его невозможно исправить. В то же время Эрнст, ранее возглавлявшая расследование по USAID, сказала, что, вероятно, есть определенный аргумент относительно того, что может быть важной работой, подпадающей под USAID, но факт остается фактом, организация была омрачена плохими игроками. Эрнст также предложила перенести действительно хорошие проамериканские программы под упорядочение Государственного департамента США на что Маск согласился. Рама с вами же заявила необходимость уничтожения агентства. U.S.A.I.D. поддерживала в Украине многочисленные проекты, направленные на укрепление государственных институтов, развитие экономики, улучшение соцуслуг и гуманитарную помощь. Основными направлениями были поддержка медиа и борьба с дезинформацией, укрепление обороноспособности, поддержка переселенцев и социальная интеграция, борьба с коррупцией и реформирование правовых институтов, развитие бизнеса и экономики, поддержка энергетических реформ, гуманитарная помощь восстановление образовательные и медицинские программы, экологические проекты. Агентством США по международному развитию USAID руководила кучка радикальных сумасшедших, заявил сам президент США Дональд Трамп и подчеркнул, что вскоре будет принято решение о будущем этой структуре на фоне сообщений о возможном объединении USAID и госдепартамента. При этом президент США назвал Маска умным, но отметил, что не всегда будет следовать его советам по прекращению расходов в федеральном правительстве. Слава Богу! Я думаю, Илон делает хорошую работу, он сторонник сокращения расходов. Иногда мы с ним не будем соглашаться и не пойдем в том направлении, которое он предлагает. Но я считаю, что он отлично справляется, сказал Трамп. Я был в одной стране. Там царствует любовь. Хоть ей не строят храмы, детей не заставляют петь хвалу, там просто любят. Медленно и скромно, наивно и немножечко смешно. Обыденно, ведь там не представляют, как можно жить неведая любви. Александр Грин, Алые паруса, Ирина Узлова, наша программа 20 минут, друзья. Спасибо, что пришли, приходите завтра, будем рады видеть вас вновь. И подписывайтесь на эту 24-го, лайк, комментарий, все это всегда добавляет нам настроение. Увидимся и победим.